Облдержадміністрація розпочинає перевірку готовності міст до зими. До жовтня всі житлові будинки області мають бути готовими до опалювального сезону. За дорученням голови облдержадміністрації Валентина Резніченка, виконання промивки систем опалення у Дніпродзержинську, Кривомурузі та на лівому березі Дніпропетровська перевірить департамент житлово-комунального господарства та будівництва. Зараз саме основна задача це живий фонд. Сьогодні нас не зовсім устраивають темпи, які... темпи промивки внутридамових систем. І ми на той тиждень... неділі. начинаем ряд выездных проверок в крупные города. В основном это Днепродзержинск, Криворог, Некоторые адреса Днепропетровска, особенно левый берег, нас не устраивает положение дел. Я думаю, что время у нас есть на устранение этих замечаний. этой недели начинаем ряд таких выездных проверок. Мы будем смотреть накладные, мы будем вникать до мелочей. Нам надо понимать, що к зимі мы готовы не только на бумаге, а готовы в действительности. До 1 жовтня в области заплановано підготувати більше 15,5 тисяч багатоповерхівок, півтори тисячі котелень, більше трьох тисяч кілометрів тепломарень. Промити майже 6700 опалювальних систем будинків. Вітаю вас! Сьогодні говоримо про діяльність об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І гість нашої студії голова правління громадської спілки Асоціація Кривбаз добробут Тамара Деомідова. Доброго вечора, Тамара Миколаївна. Доброго вечора. Під час нашої попередньої зустрічі ми вже обговорювали закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Після ефіру за роз'ясненнями до нас звертались дуже багато мешканців нашого міста. Тому давайте ще раз поговоримо про цей закон, а також про зміни до інших законодавчих актів, які стосуються об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також житлово-кооперативів. За разъяснениями не только к вам, и, и, и к нам, и как к председателям ОСББ, как ассоциации обращаются люди. Почему? Потому что в этом законе про особливости здесь на права властности багатоквартирному будинку, там прописано, что до 1 июля 2016 года жильцы домов, вне зависимости от форм собственности, должны определиться, то есть то ли они становятся ОСББ, и создает объединение, то ли э, в, с 1 июля 2016 года проводится еще один конкурс на управителя. Если жильцы не определяются сами э, по закону о местном самоуправлении, э, власть должна назначить им управителя. Э, поэтому сейчас очень многие жильцы, столкнувшись и поработав, или, вернее, пожив под управляющими компаниями и под ЖЭКами, посмотрев, как живут и работают ОСББ в нашем городе, э, очень многие захотели создать в своих домах такие же объединения. Почему они обращаются за разъяснениями? Потому что вот в прокинцевых положениях этого закона были изменены, вернее, внесены изменения и в наш закон про объединение совладельцев многоквартирного дома. Эти изменения я уже в который раз объясняю и рассказываю, они касаются именно членства. Если у нас были раньше члены объединения, и, и те, которые были э, собственники своего жилья, но изъявили желание стать э, объединением, они назывались члены объединения. Остальные, которые не голосовали или не захотели в свое время стать э, объединением, они были просто не члены объединения. А сейчас э, само по, понятие членства, оно ликвидировано. То есть у нас есть властник, и есть певеласник, есть собственник жилья, и есть сособственник, те, которые с ними проживают. Вот, и поэтому наш устав и наш закон полностью был переработан под этот закон, то есть убрали э, слово членство полностью со всех статей нашего закона. Это одно. Во-вторых, в нашем законе появилось, как и в этом законе про забыловости здесь на неправовластности, появилось письменный опрос. Для чего это вводится? Для того, что, смотрите, есть очень большие многоквартирные дома. Собрать кворум на собрании ну, практически невозможно по одной простой причине. Люди на работе, кто-то в отпуске, кто-то на даче, кто-то просто отсутствует. Или, допустим, человек не проживает по этому адресу, проживает где-то по-другому. По по и вот в одно время собрать кворум невозможно. Поэтому пошли навстречу просьбам председателей объединений со всей Украины и внесли такое дополнение, что можно письменный опрос. Если собирается собрание и на собрании нету кворума, а, имеют право, вот это вот и Инициативная группа, которая занимается созданием объединения, она имеет право э, пройти по квартирно и э, составляются списки и собираются подписи уже по То есть это предусмотрено законом. Если раньше в нашем городе мы прописывали это в уставах, в наших, о том, что мы имеем право поименного такого голосования, то сейчас это принято на законодательном уровне. И вот в данном случае это новшество, это изменение, которое в наш закон вносится. Что еще в наш закон вносится? Это убирается 24-я статья. Статья, по которой работали мы с 2011 года, я имею в виду с нашей городской Властью была разработана программа 2011-2016, помощи в ОСББ и при создании ОСББ город делал сначала делал капитальный ремонт одного конструктива, опять-таки по просьбе или по протоколу жильцов. А с 2012 года город просто выделял средства, опять-таки под проект, который заказывал ОСББ, под денежную экспертизу, который этот проект проходил. Город выделял деньги на казначейский счет, и сам председатель ОСББ, и в принципе все жильцы, они решали, что будут делать, с какой организацией они будут делать и сами принимали эти работы город получается их только оплачивал в связи с тем что эту статью убрали то есть у города нет законных оснований также помогать у СББ, как это было раньше. Смотрите, некоторые председатели успели сделать ремонт ни одного конструктива. Я уже говорила, есть такие были пошустрее, которые сделали два и три ремонта, потому что создавалось вот как-то в 2011 году у нас не очень много объединений, люди смотрели, вроде как-то их все устраивало, присматривали, что оно дальше будет, будет, не будет, как получится. Вот. И особо желающих на вот эти вот на ремонты не было, поэтому у СББ, которые были созданы раньше, они делали ремонты нескольких конструктивов, опять-таки за средства местного бюджета. Сейчас в городе разработана тоже программа, но она немножко, как вам сказать, более подведена под вот этот вот закон о том, что город делает ремонт одного конструктива и только вновь созданным ОСББ, при условии, что они делают проект, они проходят денежную экспертизу. Это получается как в долевое участие. Будем так: город принимает долевое участие в, вот, в этом капитальном ремонте. В каком плане жильцы, получается, делают проект, платят, платят за денежную экспертизу, а город производит ремонт опять-таки, по протоколу, по согласию жильцов, что жильцы выбирают себе, какой ремонт конструктива они хотят сделать. Вновь созданная ОСББ. То есть помощь осталась. Но тем ОСББ, которые у нас в городе работают давно и жилищно-строительным кооперативом в данном случае. Сейчас введена вот программа, которая предусматривает льготное кредитование. Я на ней остановлюсь чуточку позже. Я еще хочу коснуться одного нововведения, которое все председатели ОСББ приняли на ура. Это касается внесения изменений 42 и 92 статью земельного кодекса. То есть пятно под домом, придомовая территория и те строения, которые находятся на нашей придомовой территории отдаются безвозмездно в, пост... в длительное пользование ОСББ. Вот. Это то, что мы очень долго ждали. Это то, когда мы просили городские власти каким-то образом решить. Вот город пошел навстречу, нам ОСББ дали возможность оформлять земельный участок в аренду на 49 лет. Это наши депутаты приняли такое. А вот сейчас, я говорю, на законодательном уровне, вот у нас такое и такие изменения в эти статьи. Но опять-таки закон вступил в силу с 1 июля, но там дается полгода на приведение всех вот этих вот нормативных и, и это актов в полное соответствие. То есть я хочу сказать и вот заранее хочу обратиться ко всем председателям ОСББ о том, что в течение полугода, а именно, когда выйдет типовой устав, разработанный согласно этого закона, всем нам придется внести изменения в свои действующие уставы, то есть пройти повторную э регистрацию нашего устава в регистрационной палате. Но это будет только тогда, когда вступит в силу вот, новый типовой устав. Те объединения, которые вот сейчас организовываются, а у нас сейчас очень много желающих, мы я имею в виду ассоциация, стараемся объяснить людям, что списки у нас остались те же. То есть при создании ОСБВ какие были списки, у нас есть. Единственное, что там, где стоял, стоял член объединения, оно заменяется словом «властник». Все. Сама форма списков, она не меняется, она заполняется точно так же, как и заполнялась на украинском языке. И те графы, которые были, они остаются. Протокол остается тот же, я имею в виду форма протокола, она остается та же. Единственное, опять-таки, меняется там, где слово у нас было член объединения, именно вот когда выбиралось правление, там, что правление убирается с членов объединения, то теперь я говорю просто властники. Идут властники, спевластники. То есть вот это вот я говорю, слово меняется, все остальное в протоколе остается то же самое. Сейчас вот ждем, с дня на день будем так говорить, вот этот типовой устав. Потому что на сайте Минрегионов он есть, но по большому счету... Явно недоработанный и очень сильно недоработанный. Поэтому идет сейчас доработка, согласование с Министерством юстиции этого типового устава. И как только он появляется, то, я говорю, будем регистрировать ОСББ в городе, продолжать дальше. На учредительных собраниях наша ассоциация присутствует. Сейчас мы ездим на ознакомительные собрания. Это собрания, на которых мы... мы это, жителям, которые пытаются создать в своем доме объединение, мы рассказываем вот в данном случае изменения вот в этом законе, что он несет, что он подразумевает и насколько легче и лучше работаться будет в связи с применением вот этих вот изменений. Это то, что касается нашего закона, это то, что касается вот этих вот изменений именно в закон по ОСББ. А як загалом ось ці зміни, про які ви говорите, вплинуть на створення нових і діяльність вже існуючих об'єднань в принципі? Я вам уже розказала про ті вот зміння, которые нам дійствуючим придеться переділити наш устав. согласно этого закона, но нам дается полгода на это. Вот. А то, что нам по земле будет легче работать. И вот это вот письменный опрос, который мы теперь будем на законном уровне, на законном основании применять при учредительных собраниях. Я еще хочу остановиться на такой особенности, опять-таки, этого закона, что первое учредительное собрание проводится голосование по квадратным метрам. Так прописано в законе в новом. Если раньше у нас была одна квартира, один голос, то сейчас в данном случае идут квадратные метры. Почему? Потому что собственник имеет право голосовать, но бывают квартиры, в которых выделены в долях и три собственника, может быть, и четыре. И поэтому один собственник за, второй против, они голосуют своими долями, то есть своими квадратными метрами. И первое учредительное собрание, мы всем рассказываем на ознакомительных собраниях, что они проводятся по квадратным метрам. А потом в своем уставе, вы прописываете чтобы вы будете голосовать вот так как раньше было в нашем законе одна квартира один голос просто э, я объясняю почему я объясняла потому что часто собрания у нас проводятся где на улице не всегда благоприятная погода и людей собирать держать пока ты просчитаешь эти квадратные метры ну, это практически э, нереально проще когда руку подняли вот одна квартира один голос ты как-то знаешь я говорю проще подсчитывать но и тем не менее учредительное собрание у нас проводятся вот квадратными метрами. Дальше мы советуем всем в устав и будем потом, когда разработанный будет устав, мы будем предлагать о том, чтобы внесли вот такое вот для упрощения своей работы. А вообще ничего не изменится. Я говорю, землю мы можем оформлять в постоянное корыстование, в долгостроковое постоянное корыстование. Это будем платить мы уже меньше немножко, чем за аренду, если мы придомовую территорию свою оформляем. Вот убирается вот это членство, Проще я говорю, що у нас всі хто собственник, всі являються об'єднанням совладільцям многоквартирного дому. Як мені відомо, громадська спілка асоціація Кривбаз Добробут проводила семінари, на яких обговорювались саме закон про ОСББ. Чи будуть проводитись такі навчання з новоствореними ОСББ, і як дізнатись, де і коли вони відбуваються? Дело в том, что мы обычно семинары свои проводим, стараемся проводить, по крайней мере, раз в квартал. Вот. Можем проводить и чаще, если есть для этого, как-то скажете, потреба. Если вот новый устав вступит в силу, это обязательно будет собран в семинар. Мы о своем семинаре предупреждаем все исполкомы. Вот, даем письма о том, что будет проводиться семинар, даем программу и просим пригласить или посодействовать в том, чтобы вот пригласили тех, как говорится сейчас, жителей домов, которые создают ОСББ. Те, которые мы знаем, у нас есть эти списки, у нас есть номера телефонов, мы обзваниваем сами. Но иногда э, жители обращаются напрямую в исполком, вот, и у них тоже есть телефоны, будем так говорить, домовых комитетов, которые или инициативных групп, правильно сказать, инициативных групп, которые хотят создать объединение в своем доме. Пусть приходят, слушают. Мы приглашаем и э, ЖСК, мы приглашаем и ОСББ по тем спискам, которые у нас есть. Но иногда в регистрационной вот палате берешь списки, а там э, устаревшие номера телефона очень тяжело дозвониться. Поэтому на каждом нашем семинаре мы пытаемся обновить и, э, списки и председателей, и номера телефонов, приглашаем. Я даже не знаю, как вот дать объявление о том, что у нас, у нас большинство проходит это в Саксаганском исполкоме. Спасибо большое руководителям, которые идут на встречу. Он как-то у нас посередке в городе, потому что приезжает из сын Гульца, извините, из Стернов. И так вот посередине города собрать более реально. И проходим обычно, проводим по средам. Но вот когда будет, я не знаю, как только выйдет устав, обязательно будет у нас такой семинар, мы обучали, обучаем и будем обучать. в те новшества, которые у нас происходят, я говорю, вот даже по подготовке к отопительному сезону, какие-то изменения, мы приглашаем представителей теплосети, теплоцентрали, мы приглашаем э, налоговую инспекцию, мы приглашаем инспекцию по труду, мы приглашаем статистику, мы приглашаем э, центр занятости, для того, чтобы людям объясняли, если есть какие-то вопросы, вот, и касающиеся деятельности ОСББ и ЖСК, мы всегда приглашаем и Проводим семинары обучающиеся. Это было, есть и будет. Ну, как взагалі можно звернуться до вашей спилки, аби поспілкувати еще до. Только опыта? по телефонам, которые все знают. Или вы полкомах берите номер телефона, или я могу сказать 401 03 26, или мобильный 097 199 47 74. Пожалуйста, звоните будем рассказывать. Серед нових документів також прийнята постанову Кабінету міністрів України про пільгове кредитування ОСББ та ЖБК. Що ви можете сказати з цього питання і чи варто звернути мешканцям міста увагу на цю постанову? Так, да, в нашому місті це постановлення, хоч і прийнято оно не так давно, але по крайній мірі у нас многие ОСББ уже вже э, льготний кредит. Это муравейник, это вот сейчас на Ингульце 27-го партсъезда 7. Берут на замену окон в металлопластиковых подъездах. Я, по крайней мере, тоже по своему дому Короченко 15 у нас все готово взять кредит на утепление. Единственное, чего мы ждем, у нас очень большой кредит и ждем сессии Обл. исполкома о том, чтобы приняли о погашении кредитной ставки, то есть при, будет принята областью э, программа помощи ОСББ в данном случае и они берут на себя обязанность погашать вот э, процентную ставку, то есть ОСББ или ЖСК проплачивают э, тело кредита. Сейчас э, Благодаря стараниям нашей ассоциации э, кредит дается на 10 лет, не на 5, как было первоначально, дается на 10 лет, э, дается уже не до 3 миллионов, а до 10 миллионов, то есть объединения могут взять такие кредиты в данном случае дальше уже каждый председатель договаривается с банком, возможно, об отстрочке платежа, возможно, об изменении процентной ставки. Это уже как председатель договорится с банком. Банки Украгазбанк, Ощадбанк, Украксимбанк, они идут навстречу. Вот. Работают с ОСББ с удовольствием. Чем это постановление хорошее? Тем, что 40% от стоимости материалов, которые пошли на энергосберегающие мероприятия, нам возвращает государство. И ответственность и контроль за всем за этим вот именно положен на государственные банки, которые я перечислила. Вы, если хотите, я имею в виду председатели ОСББ и ЖСК, хотите взять кредит, вы находите фирму, которая будет тот вид работ делать, который, на который согласились ваши шильцы, вы это осмечиваете и идете в банк. Идете в банк, банк предоставляет вам перечень документов, которые вы должны представить. Он проверяет, естественно, и вас, он проверяет и фирму, чтобы она была, как говорится, не однодневка-бабочка, а хорошая кредитная у нее история была. Это всем занимается банк. И если фирма хорошая, и вы не являетесь злостными неплательщиками и должниками, то банк выдает разрешение на, это, на выдачу кредита. Эта фирма предоставляет вам материалы, то есть предоставляет вам э, ведомость, смету и э, счет на материалы. Это вы все относите банк. Банк отправляет это в Киев, в, в Держагенцию по энергосбережению и энергоэффективности. И оттуда в течение месяца происходит возврат вот этих 40%. То есть ваш кредит уже на 40% станет меньше вот по возврату этих денег. Э, компании деньги выплачиваются сразу, а вы с банком уже рассчитываете в течение того периода. Времени, на которое вы заключаете договор. Если это э, получается небольшая сумма, то можно заключить на год, на два, на три, на пять. Если эта сумма значительная, то в данном случае можно заключать уже договор на десять лет. Дякую Тамару Миколаевну. А Не Глядачам я нагадую, что сегодня мы спілкувалися с головой Управления Громадської спілки Асоціація Кривбаз Добробут Тамарою Деомидовою. Нехай щастить и до нових зустрічей в ефірі.